Всім привіт! Мій позивний Ільяс і я керівник навчального центру комплексної підготовки добровольців та цивільного населення Black Lakes. І сьогодні ми трошки попрацюємо на нашому полігоні. І ще з нами буде мій маленький друг, головний інструктор навчального центру. Тоні. Сьогодні ми і компанія P1G протестуємо нову одежду, спробуємо, як вона відчувається. Оставайтесь с нами, попробуем, чем оно закончится. Данная конструкция сегодня сделана для того, чтобы мы поработали по номерам. У нас будет три вариации. Первая номерация это на понижение силуэта. Следующая нумерация – это стрельба по верхнему уровню, но со смещением в правую либо в левую сторону. И боковые локации позволяют работать с правой руки, либо слева со слабой руки, с частичной сменой, либо полной сменой плеча. Поэтому начнем сейчас, поработаем по секторам, то есть по уровню на понижение. Начнем с этого упражнения. попробовали упражнение на понижение пойдем посмотрим результаты итак видим кучность определенная есть смещение в левую сторону в следующем упражнении мы подкорректируем силу нажатия на спусковой крючок и больше сделаем контроль левой рукой самого оружия Здесь у нас также легкий разброс есть, но мы это сейчас исправим. Основная задача у нас работа была на скорость и на понижение. Сейчас подкорректируем точность. Контакт! Попробуем, проверим, что тянутся Отлично. Видим, у нас сохранилась кучность, но теперь основная масса переместилась ближе к средней части. Будем корректировать еще. Итак, мы отработали в одиночке это упражнение. Сейчас мы посмотрим, как наш младший сотрудник научный покажет мы понаблюдаем посмотрим технику исполнения и дальше в соревновательном характере попробуем отработаем на скорость и с большой эффективностью ильяс поехали Контакт! предлагаю пойти и посмотреть наши результаты идем смотреть и проверим идеально кучность видим что снова из 6 у нас максимум одного попадания Не нужно также забывать о том что я использую коллиматорный прицел а я спину. ильяс используют механический время потраченное на прицеливание ему нужно дольше. Вы не обязаны знать состав материала не имеет да. значения основная задача как вы себя в нем чувствуете. Ну, Що можу сказати, незважаючи на те, що сьогодні дуже сонячний день, зовсім не жарко, зовсім добре продуваються вітром. ну, Зручно, дуже зручно рухатися. Гуд. Йому зручно рухатись, а мені зручно у ньому працювати. Хорошо, благодаря цим штанам патрони сюди не випали. Ну что я можем повесить? Штаны дуже удобные, тянутся комфортно. Мы поработали на нижней позиции, на нижнем уровне. Стрельба с правой стороны, с переносом, с левой в движении. То есть попробовали нижний уровень. Посмотрим, как младший научный сотрудник выполнит и сделает это же упражнение. Продолжаем. Мы решили трошки протестировать и одежду, надано надо нам компанию PNG, и решили протестувати его в умовах CQB. Сегодня отработаем немножко два продвижения, когда противник маловероятен и когда вероятность противника высока. Контакт. Пусть. Контакт! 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 Сьогодні попрацювали в наданому одягу від компанії Півжі. Що можемо сказати? Зручно, достатньо зручно, достатньо дихаюча тканина. Штани тягнуться, мені подобається терморегуляція боевой рубашки и штанов e ну, штаны правильно сказал Илья штаны немного подпаривают но за счет e тянущего эффекта это компенсируется но боевая рубашка конечно вообще крутотень э влагу отводит то есть ну, классно удобно э отлично підписуйтесь ставте лайки та, якщо вам сподобалось наше відео ми будемо знімати для вас і надалі у нас є э декілька планів стосовно майбутних видео Следующее тестирование мы проведем на локациях болотистой местности, то есть тактика малых групп, перемещения. И поюзаем, протестируем другую продукцию, которая более подходящая для такой местности. Гарного всем дня. Оставайтесь с пиванжи.